Анатолій Линник за єдність за Україну за мир. Округ 161. Анатолій Іванович, сьогодні в суспільстві надзвичайно високі запити до тих людей, які прийдуть у Верховну Раду восьмого скликання. Розкажіть, будь ласка, нашим виборцям про те, хто ви є, звідки ви і чому ви прийняли рішення балотуватись саме зараз у Верховну Раду України восьмого скликання. Добрий вечір, уважаємо телезрителі. Я Линник Анатолий Иванович, 1965 года рождения, мне 49 полных лет. Я родился в село Чернеча, Слобода, Бурынского района, в многодетной семье, у нас пятеро детей. У меня два высших образования, сегодня еще учусь в Академии персонала при президенте. 1983-1985 год, это служба в армии, я прошел Афганистан, пришел с армии, и поехал в Сумы, искать работу, учиться. И вот уже устроился водителем и работал на разных должностях. И уже в 2007 году я был первым заместителем председателя правления Сумы ГАЗ. Работал 4,5 года. Меня избрали в 2010 году депутатом областного совета по Бурынскому району. За меня отдали 72% голосов избирателей Бурынского района. Сегодня я начальник управления имуществом Сумского совета. Дополнительная нагрузки, которые у меня есть, я председатель Союза ветеранов Афганистана в Сумской области и президент Федерации биатлона в Сумской области. Не судим двое детей. Четыре года работаю в избирательном участке в своем в Бурынском районе. Знаю масса проблем, много было сделано. Я участвую буквально в каждом проекте в Бурынском районе. Это газификация сел. Мы проводим воду, мы строим школы, фапы, больницы. Помогаем всем людям, всем людям помогаем Бурынскому району. Много было сделано. А что-то и не сделано. Ведь у областного депутата возможностей немного. Не Они, скажем так, на уровне области. И чтобы все сделать, нужно действительно мандат доверия людей. И я, я хочу быть представителем региона наших людей, Сумщины, конечно же, в Верховном Совете. Чего вы пропонуете изменить? Масса проблем сегодня в нашем регионе. Вот в моем 161 округе. Вы знаете, я не знаю действительно, что, что люди сегодня будут верить или не верить. Дорог нету, воды нету, колодцы засохли, больницы закрывают, школы закрывают, автобусы не ходят. Вы знаете, что я, я даже не знаю, что людям объяснять, когда мы приезжаем на встречи. Я уже, у меня помощники записывают, у меня в тетради списали, что нужно сделать. Первое, что нужно сделать, это изменить систему. Нужно принять закон о местном самоуправлении. Нужно побольше дать полномочий в районы, в города, в область. Чтобы люди знали, чтобы они планировали, что у них есть деньги, что они не должны просить в Киеве денег, чтобы они планировали, где они будут строить дороги, где они должны строить больницы, где они строят должны школу, какие ремонты они должны сделать. Они будут тогда знать, что нужно делать. А так на сегодняшний день, я, я насколько знаю, что зарплаты не хватает уже бюджетикам в этом году. Но самым больным вопросом это пенсионная реформа. Я всем обещаю, что когда я буду в Верховном Совете, я буду все делать, чтобы ее изменить. Но представьте себе, сегодня пенсия на уровне 2006 года. Сегодня зарплаты людей, я имею в виду врачей, педагогов, учителей, ну, вы знаете, она ну, никакой критики не поддается. Потому культурная жизнь вообще нету, ни в городе, ни в селе. Что такое сегодня люди получают 500-600 гривен или 1000? Поэтому нужно все делать, чтобы обеспечить финансирование направления эти. Это больницы, это школы, это клубы, это культуру. Поэтому я обещаю, что я буду все делать для того, чтобы обеспечить финансирование, поднимать зарплаты необходимо. Потому что когда человек думает на работе, как ему прокормить семью или отправить ребенка в школу, но ну, так не может быть. Такого не может быть. Поэтому я обещаю все делать для того, чтобы улучшить жизнь наших людей. Это обязательно. Сьогодні людей цікавить, що зробив той чи інший кандидат до того, як він хоче балотуватись у Верховну Раду. Розкажіть, будь ласка, про свою роботу з е, афганцями, з союзом ветеранів Афганістану. Ви знаєте, мене і збрали у 2013 році в у марті, председателем обласної організації Союзу ветеранів Афганістану. Ви знаєте, багато роботи зроблено, дуже багато. У нас у нашій організації не було ні офісу, ні фінансування. ни транспорта, ни архтехники, ничего не было. На сегодняшний день я вам скажу, что мы очень много сделали. И это благодаря, конечно, что я э, депутат областного совета. У нас сегодня есть офис в центре города, Кузнечная, 5. У нас сегодня есть финансирование организации, у нас сегодня есть транспорт, у нас сегодня есть архтехника. У нас сегодня есть финансирование нашего памятника и аллеи героев. Нам в 2013 году выделено было 100 тысяч гривен. На сегодняшний день, что я могу, допустим, сказать, ну, гордиться этим, что Мы мамам, вдовам, которые потеряли дітей, кормильцев, ми сьогодні дополнительно з областного бюджету выплачиваем финансовую помощь 500 гривен в місяць. Это очень здорово. Раньше, раньше это было, вы знаете, 37 гривен государство платило за погибшего ребенка или кормильця. Ну, это смешно на самом деле. На сьогоднішній день мы вже добились, что каждый инвалид первой группы получает по 500 гривень. Дополнительно с областного бюджету. Сьогодні работаем над тем, чтобы каждый участник э, такую финансовую помощь получал. Было принято решение, что и ребята, люди, которые прошли АТО, тоже мы хотим пригласить их к себе, потому что мы мощная организация, мы сильная организация. В нашей организации насчитывается больше 4 тысяч членов нашей организации. Вы, наверное, знаете, когда у нас хотели забрать льготы в 2011 году, у чернобыльцев, у афганцев, ребята объединились, поехали в Киев и отстояли эти льготы. Вы знаете, что было под Верховным Советом? Потому что афганцам можно доверять. Они когда говорят, то они делают. У них даже девиз если не мы, то кто? У меня сейчас мои два заместителя по нашей организации афганской воюют. Воюют в Донецкой Луганской областях, это и, Кривошей, и Виталий, и Володя Панченко. Потому что мы не можем им бросить. Я, допустим, сам лично перечислил свою месячную зарплату. Я купив сертифікати і ми збираємо продукти, одежду, все, все теплое. Сумщина має міцні традиції в біатлоні дуже багато років. Наші дівчата перемагають на багатьох чемпіонатах світу і на олімпіаді. Розкажіть, будь ласка, про підтримку біатлону в нашій області. У нас в Україні нету ні центру видів спорту, який відповідає європейським стандартам, нічого. Тому було заплановано зробити у нас в Токарях такий центр. Вы знаете, что депутаты областного совета, спасибо, конечно же, Николаю Алексеевичу Клочко, поддержали, и мы выделили 2,8 миллиона гривен для строительства лыжеровной трассы. Вы знаете, что у нас много делается на центре зимних видов спорта. Вы знаете, что наша девчонка, наша команда стала в Сочи олимпийскими чемпионами. Это большая работа ведется. Все делаем для того, чтобы биатлон развивался на сумщине. Поверьте, очень сложно. Сегодня в нашей школе э, нет ни инвентаря, ничего. Но я буду все делать для того, чтобы наша команда, чтобы наши ребята, наша школа была лучшая. Я думаю, що біатлон на Сумчені тільки буде розвиватися і процвітати. Ви зустрічалися з багатьма людьми. Що говорять люди насамперед, про які проблеми? Наскільки ви готові ці проблеми людей включити у свою передвиборну програму і виконувати їх у Верховній Раді? Коли я буваю на зустрічах, я обіцяю людям, що я зі мною. что я с этой территории и что живут мои родители. Вы знаете, когда у нас был прием избирателей каждый месяц в Бурынском районе, мы принимали с Владимиром Николаевичем Крыштопом, мы даже, у нас два округа в Бурыне, мы не делили их, это мои или это Крыштопа, мы принимали всех людей. Поверьте, масса вопросов было вырешено, мы вырешили, решили вопросы. Это вот даже простые вопросы, банальные вопросы. Закрывали больницы, закрывали ФАПы, закрывали скорую помощь. Я хочу навести пример своего родного села, села Черная Часлобода. У нас в селе все есть. Дороги, освещение, газ, вода, базовая школа, скорая помощь, больница. В этом году мы решили автомобиль скорой помощи в нашу больницу. Мы решили новый автобус. Потому что когда человек знает территорию, знает людей, и когда давал слово, что будет помогать. Это я привел пример только на своем селе родном. Мы, мы обеспечивали все все села Бурынского района. Конечно же, в полномочиях областного депутата нет таких возможностей, нет такого финансирования. Есть рамки, есть рамки. Я много бываю с командой нашей, сборной биатлон, командой по биатлону. Поверьте, ну так люди нигде не живут. У нас есть вся таблица Менделеева в нашей Украине, и мы живем хуже всех. Имеется в виду полезные ископаемые? Да, у нас есть газ, у нас есть нефть, у нас есть все. Но так жить, как сегодня, мы просто не можем жить. Я хочу сказать, может, я сейчас резко скажу. Я знаю, у кого в аренде скважины, кто добычей занимается, у кого заводы, у кого карьеры и так далее, и так далее. Но так жить нельзя больше. То так же... это народное богатство должно принадлежать все-таки действительно народу, региону. Народное богатство должно принадлежать людям, государству. И я вам скажу, я все буду делать, чтобы народное богатство было в государстве. Нужно забирать назад скважины, карьеры и так далее. И так далее. Монополия а не может быть такого люди, которые приезжают в Сумы, они не делают ничего для нашего региона. Я не буду говорить фамилии. Эти компании, которые сегодня нам не принадлежат почти, но они ничего на территории не делают. Поверьте. Я когда был в Сумы-Газе, я начал газификацию с Буринского района. Буринского района. На сегодняшний день все приостановлено. Ничего не делается. Просто ничего не делается. Насколько ваша программа совпадает с программой президента? Чи будете вы работать в цьому же русле, когда потрапите в Верховную Раду? Я сегодня полностью поддерживаю нашего президента Петра Алексеевича Порошенко. Я за него голосовал и поддерживаю все его реформы. Придя в Верховный Совет, что бы я сделал? Нужно принимать такие законы, которые нужны людям, которые необходимы людям. И должны все жить по законам, поверьте мне. Потому что у нас простые люди живут по законам, олигархи не живут по законам. Потом у них, у них все есть. Трое, конечно же, чтобы я сделал, все сделал, чтобы был мир на нашей земле. Я, как никто, знаю горе, слезы мам, вдов, семей, потому что я уже сказал, что я, у нас много есть мам и вдов в нашей организации. Я бы хотел сказать, что первое, что нужно сделать, это передать полномочия на регионы, это у города, в я бы еще хотел сделать это, отменить неприкосновенность депутатам. Ведь все были депутаты вот этого созыва и наши земляки. Ни один не вынес вопрос о снятии неприкосновенности. Я бы хотел сделать так, чтобы все чиновники, которые уже ушли на пенсии, лишили свой льгот. Я недавно смотрел передачу «Деньги», «Гроши» называется. Ну, представляете, мы сегодня содержим на полном обеспечении финансов министров, спикеров, генеральных прокуроров, Всіх президентів, ніужели ті люди такі бідні, що ілі неужели ми такі багаті, щоб задержати всіх цих чиновників. Їх всіх нужно лишити. Льгот. Ну ні одній країні міра такого нету. Якщо виборці висловлять вам довіру і ви пройдете до Верховної Ради, наскільки ви будете відкритим народним депутатом? Ті депутати, які сьогодні балотуються, і навіть по нашому округу, у нас в 161 першому округу, шістнадцять кандидатів, посі живуть в Києві. почти все живут в Киеве. Представьте, как вот простому сегодня хлопцу от села, как мне, пройти в Верховный Совет. Когда один бигборд стоит от 4 до 10 тысяч, весь мой округ в бигбордах, портретах, каждое дерево заклеено, каждое все. Вы представляете, какая сумма? Как эти люди боятся уже, которые сегодня народные депутаты, как они боятся потерять место в Верховном Совете. Как эти люди, я избирателям объясняю, сложились деньгами, большущими деньгами, чтобы пройти в Верховный Совет. Вот в моем округе есть несколько ну, человек, таких кандидатов, которые простые, знаете, которые простые. Поэтому я и говорю всем избирателям, всех прошу, не голосуйте за тех кандидатов, за тех депутатов, которые уже сегодня, 23 года, морочат нам голову. Одни обещания. Они обогатились, они защищают свой бизнес, они защищают свои компании. Они за людей не будут, они людей просто их не будут защищать, потому что они не знают их проблемы. Они не знают, что в Буринском районе нет воды в колодезях. Они не знают, что там нету пять сел без газа. Они знают, что есть освещение. Они не знают, что дорог нету. Они не знают ничего. Они не знают, что у нас уже коммунальных предприятий в Бурыне нету и в Буринском районе. И так далее, и так далее. На сегодняшний день я уже объехал липово Долинский район, Конотопский, Недрыгаловский, Роменский. Но когда такое было, дорог вообще нету. Представляете, вообще нету. Люди ничему не верят, никому не верят. Люди надеются только сами, сами на себя. На сегодняшний день богатые кандидаты, которые сегодня ездят, я не буду называть фамилии, чтобы никого не обидеть, обещают людям купить автобусы завтра, когда выберут, купить троллейбусы, пустить по бурыне трамваи. Все обещают новое. Но люди же должны понимать, что только за своего нужно голосовать. Только за того человека, который, который есть образование, который прошел областной совет, который есть небольшой опыт и который может и хочет бороться за людей представлять людей и помогать людям. Но так больше жить нельзя. Я хочу, чтобы моя страна была лучше всех, и мы жили достойно в этой стране. А тем более мои избиратели. Я уверен в себе, у меня много сил. Вы знаете, что афганцы задний ход не дают, потому голосуйте за Анатолия Линника. И поверьте, я буду все делать, чтобы мой регион, мой избирательный округ, моя Сумщина, вся Украина жили достойно. А я уверен, что так и будет. Нужно в это верить. Нам Богом дана земля, у нас найкращі люди. Тому я думаю, що все буде добре. Слава Україні! Я Ліннік Анатолій Іванович. Народився і виріс у багатодітній сім'ї. В селі Чернеча Слобода на Буринщині 16 років розпочав трудову діяльність. Пройшов Афганістан. У Верховну Раду України йду з програмою захистити відчину, підтримати сумщину, допомогти людям. Не бійти змін до влади мають прийти нові політики. Я віддано служу інтересам людей. Мене не куплять, і я не продамся. Досить олігархам керувати нашою державою. Людина має стати понад усе. Анатолій Линник за єдність, за Україну, за мир. Округ 161.